Всем добрый день, любителям вязания. Вы на канале Смолина Мария. Сегодня я расскажу, как я связала бутылочку для куколок Лол. Вот, по сравнению с оригиналом, бутылочка, они вставляются в ротик. Что эта бутылочка, что эта бутылочка. В вязаную куколку они также вставляются, держатся. Итак, как связать бутылочку? Нам понадобится как минимум 2 цвета. Я возьму белый и желтый, чтобы было видно. Можно 3 взять цвета, вот здесь сменить нить на 3-й цвет. Это по желанию. Понадобится крючок 1 миллиметр, если вы вяжете так же, как и я. У меня гамма ирис хлопок 10 грамм на 87 метров. Я взяла точно такую же ниточку, которой я вязала куколку, чтобы попасть по размеру. Итак, начнем. Для начала нам нужно связать дно. Оно вяжется как обычный кружок. Сбоку вы видите схему. Свяжите этот кружок до 24 столбиков в ряду. Я связала кружок. Это у нас дно. И теперь нам нужно начать вязать вверх под углом 90 градусов. Поэтому мы вяжем следующий ряд 24 столбика, но только за одну стеночку, дальнюю от нас стеночку. Вот так. Так провяжите 24 петельки. Вот что у меня получилось. Здесь осталась одна стеночка по кругу. Дальше надо немножко прибавить в следующем ряду. Будем вязать так. За обе стеночки уже прибавка. Два столбика в одну петлю. И 7 столбиков. И так по кругу повторить 3 раза. После этого нужно связать 2 ряда по 27 столбиков без прибавок. Так я провязала эти ряды, у меня получилось такое вот дно и начало бутылочки. Дальше нужно снова сделать 3 прибавки в ряду, и в конце ряда получится 30 столбиков. Вяжем прибавку, вот так 2 столбика в одну петельку и 8 столбиков. Потом снова прибавка 8 столбиков, прибавка 8 столбиков. Получится, как я уже сказала, 30 петелек в ряду. Так, я отрезала ниточку и в этом месте присоединяю новую нить. Я это делаю так. Вставляю столбик, получаю 2 петли, беру новую ниточку и продеваю через 2 петельки. Тот хвостик затягиваю и прокладываю в вязание. Этой новой ниточкой нам нужно будет связать 6 рядов по 30. Вот так я прокладываю ниточки, чтобы они никуда не делись. 6 рядов по 30 столбиков. Затем снова прибавить в одном ряду 3 столбика путем таким: прибавка 9 3 раза. Итого получится 33 столбика. И затем связать еще 2 ряда по 33 столбика. Получилась вот такая бутылочка. Здесь снова я меняю нить. Я ее обрезала, потому что верхушку я решила сделать другим цветом. Но вы можете не обрезать, а просто сменить пока на основной цвет белый и затем проложить ниточку внутри и связать еще верхушку. Я меняю нить снова на белый цвет
Я снова провязываю следующий столбик, так, и через 2 петельки я вдеваю в ниточку. Так, здесь нужно затянуть, и опять все хвостики, чтобы закрепить, я прячу под вязанием следующего ряда. Вот один столбик я свяжу. Вот, ниточки уже закрепились, они там внутри. И в этом месте нам нужно связать 3 ряда по 33 столбика. Следующий ряд вяжем за внутренние только стеночки. Внешние стеночки понадобятся для обвязки, создания эффекта вот этой крышечки. Я делаю смену нити. Крышечку я решила сделать розовым. Девять столбиков, убавка 3 раза. В ряду получится 30 столбиков, и нужно будет еще один ряд провязать за обе стеночки по 30 столбиков. Так у меня получилась вот такая бутылочка. Здесь у меня остались внешние петельки для вот этого создания эффекта крышечки. И следующий ряд нужно снова связать за внутренние стенки. Идем на сужение бутылочки. Убавка 3 столбика 6 раз. Получилось теперь 2 ряда, в которых есть петельки снаружи. И дальше сужаем, как обычный круг. Сейчас у нас 24. Вяжем 18 с 6 убавками, 12 с 6 убавками и 6 столбиков с 6 убавками. Схему вы увидите сбоку. Я связала до 6 петелек в ряду. Вот эту ниточку я оставляю кончик, обрезаю и вывожу вот сюда. Здесь будет ручка, где у нас переход нити, чтобы он не был так заметен. Вот сюда. Здесь в 6 петельках нужно сделать еще 3 убавки до получения 3 столбиков в ряду. Можно это делать за одну хотя бы петельку, потому что уже трудно, очень мелко. Раз. Одну пропустить во вторую. Два. И еще одну пропустить во вторую. Три. И по получившимся 3 петелькам нужно связать еще 3 столбика. Свяжите 3 столбика и обрежьте нить. Получилась вот такая у бутылочки сосочка. И нужно аккуратно эту ниточку просто спрятать внутрь. Вот так. Распрямить. С этим хвостиком поступаем так. Вяжем 14 воздушных петелек и закрепляем их вот в это место смены нити. Первое. Ниточку прячем. Получится ручка у бутылочки. Петельки надо делать такие затянутые, чтобы ручка держалась.
Осталось только прикрепить розовую нить и обвязать столбиками обычными по вот этой белой оставшейся стеночке всего ряда. Вот такая бутылочка у меня получилась. Набивать плотно не надо, чтобы низ и верх были плоскими.